Не кричите, не надо гнева. Отложите его до завтра. Поругаться – простое дело. Сложно дружбу вернуть обратно. Что разрушено, не исправить. И хотя заживают раны, остается о прошлом память. Остаются на сердце шрамы. И не важно, что с вами правда. Гнев, слова исказит любые. Отложите его на завтра, и не будет в нем прежней силы. Никогда не спешите с гневом. Два хороших, глубоких вдоха расслабляют мысли и нервы. Исчезает из сердца злоба. Торопитесь слова поддержки отыскать и уменьшить слезы. Только с гневом не надо спешки. От него никакой нет пользы.